Доброе утро. Храп уже как пчелка на часах 7 утра. Но разговор не об этом. Сижу, пью чай с домашним маслом. Купили масло. И прикиньте, что-то мне невкусно вообще. И каким-то кислым молоком отдает. Домашнее масло. Это до какой степени мы привыкли к химии. Прикиньте, вообще. Вот без химии вообще не идет. Охренеть. Всем приятного чаепития. Подписываемся, ставим лайки. Мой канал Храп Стрим.